Пустыня, жаждущая, да возрадуется пустыня, и просветит Якопин, и да прозябнет, и все возвеселятся, и возрадуется пустынно Иорданова, и слава Ливанова да на Бесси, и честь Кормилова, и люди мои узрят славу Господню, высоту Божию. Укрепитесь, руки ослабленные, колено расслабленное, тешитесь, перците малодушные мысли, укрепитесь, и не бойтесь, все Боги наш суд воздает. Кто и приедет и спасет нас, когда отвердутся часа слепых и уши саглухих услышат, тогда скочит хромый, як елень, и ясен будет язык угнивых. Твои же быть и водей сей, освящение дару грехов избавления, воистрение души и тела, и на всякую пользу изрядно, Господу помолимся. Господи, помилуй. Твои же быть и водей сей, приводящие в жизнь вечную, Господу помолимся. Господи, помоги. Твои же видеться сей, отгнание всех гоновидов, видимых и невидимых враг, Господу помолимся. Добавит тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Велись, Господи, чудно дела Твоя, и ни единого слова довольно будет пению чудес Твоих. Велись, Господи, чудно дела Твоя, и ни единого слова довольно будет пению чудес Твоих. Велись, Господи, и чудно дела Твоя, и ни единого слова довольно будет пению чудес Твоих. Ты, Бог, отенем отнесущего, и же быть и предвисяческое, Твоя держава содержит тварь,
и твоим промыслом строишь мир. Ты о четырех стихи, тварь сочинивый, ты четырьми временный круг лета венчалась. Тебе трепещут умные все силы, тебе поет солнце, тебе славит луна, тебе присутствует звезды, тебе слушает свет, тебе трепещут бездны, тебе работа песочистый, простелся небо, яко кожу, ты утвердился землю на водах, ты огрелся море песком, ты от дыхания воздух пролиялся, ангельские силы тебе служат, архангельские лица тебе кланяются, многочитие херуими шеста клатии, серафими, окри стоящие, облетающие страхом, неприступные славы твои покрываются, ибо Бог сын неописанный, безначальный же, незлоголный, пришел на землю, зрак раба при им подобии человечеством был. Небо терпелося, владыка, милосердие ради милость твоя, зрение дьявола мучима рода человечия. Но пришел и спасися нас, исповедуем благодать, проповедуем милость и твоим благодеяние, и сестра нашего рода освободилась, и девственная слилась утроба Рождеством твоим. Вся тварь воспевает и явшегося, ты бо Бог наш, на земле явился, и сии человеки пожилися. Ты иорданские струи осветился, с небеси они спасла вы святаго твоего духа, и главы там огнездящихся сокрушились и змея. Саму бо человека любче царю, прииди ныне на этим святаго духа, и освети воду сию. Саму бо человека любче царю, прииди ныне на этим святаго твоего духа, и освети воду сию. Сами ныне человека любче царю, прииди ныне на этим святаго твоего духа, и освети воду сию, и даже благодать избавления, благословение Иорданова, сотвори нетленный источник, освящение дар грехов разрешения, недугов исцеления, демонов губительно, сопротивным силам неприступно, ангельские крепости исполнено, для всех почерпающих, причащающихся, имеют его к освящению душ телес, ко исцелению страстей, ко освящению домов и ко всякой пользе изрядно. Ты бо еси Бог наш, и же водой и духом обновивы, обещавший грехом естество наше. Ты еси Бог наш, водой потопивый приной грех. Ты еси Бог наш, и же морем, освободивый от работы фараони, Моисеем, род еврейский. Ты бо еси Бог наш, разрезывый камень в пустыне потекоши воды. Мой Иордан, не трещающийся тебе, Господи!
Снити во языцы к славу Его, помяните, яко вознесеся имя Его, пойте имя Господне, яко высокое сотвори. Всем премудрость вон мем. Просветни Господь просвещение мое, Спаситель мой, подумаюся. Всем премудрость вон мем. Просветни Господь просвещение мое, Спаситель мой, подумаюся. Божье пиво духовное пишет, и Thank you.